Ребята, всем привет, с вами снова я, Вика, и сегодня у нас будет такой необычный ролик, в первый раз в жизни его снимаю. Мы сегодня с вами будем собирать не чемодан, а чемодан будет поездка на море. А куда, вы узнаете попозже. Я тут уже навалила вещей своих много-много. И будем с вами вместе пытаться это упихнуть вот в этот просто маленький чемодан. И заодно покажу, что у меня сейчас в гардеробе, что я возьму с собой. Тополя. Для начала я вам расскажу, как я распределяю одежду в чемодане. Вот здесь у меня вот такой защелки лежат обычно всякие кофты, штаны, такие достаточно объемные вещи. Вот сюда обычно складываю футболки, топики, шорты, платья. Наверное, тоже сюда возможно сложу. Ну, как пойдет. И начну я, конечно же, с футболок. Это, мне кажется, самая важная часть в сборах футболки на море. Недавно я приобрела вот такую футболку в Нью-Йоркере с вишенками. Очень прикольная. Мне она нравится. Складываем. Это очень-очень компактно. Я все футболки не буду показывать, особенно базовые. Вот это просто базовая розовая, короткая. Их тоже складываем сюда полностью. Это прикольная коллаборация Бифри с смешариками. У меня вот такой вот крош. Здесь написано всегда «боялся повзрослеть раньше времени». Мне она очень нравится, она тоненькая, яркая и прикольная. Тоже складываем, в один столбик это все вместить. Потом, конечно, классика — это Тодос Тверь. Ихоу, Тодос Тверь. И вот такая вот большая варенка с буквой В и звездочкой. Мне она очень нравится. Плюс некоторые футболки еще на сушилке висят, но надо это как-то уместить будет. Так, дальше это топы. Топы — это тоже неотъемлемая часть на море. Недавно я тоже себе приобрела вот такой вот прикольный... Даже я не скажу, что это топ, это такая накидка вот так на топ наш, на топ. Либо на какой-нибудь там купальник пошла. Все, как бы элегантно. Складываем это тоже сюда рядышком. Потом вот такой вот топ, у меня тоже где-то его видели. Такой на лямочках, и к ним будут еще шортики. Обычно черный. Майка вот такая с бабочкой. И вот такая тоже топ-майка черно-белая. Что ржешь? Куда столько вещей? Нормально, мы едем. Не скажу, насколько и куда, не скажу пока. Поэтому это все уместить. Все, тихо. Дальше шорты. Шорт всего лишь двое. Вот такие тонкие, супер тонкие для того, чтобы накинуть на купальник, пойти в бассейн, и просто толстые. Правда, еще будет двое велосипедов. Ну или одни. В одних я просто еду большим, потому что комфортно на них ездить. А вторые у меня на сушилке сейчас висят. Все это положили. Дальше сюда я попробую уместить купальники. У меня только 3 купальника всего лишь. Всего лишь. Мне этого хватит. Я их складываю сюда в бачок вот так. Купальники, вот. Ну, как бы да, уже места нету. И вот такой вот топ. Еще у меня есть 2 белых, я с собой возьму спортивных. Они в стирке тоже сейчас все замачивается. Короче, потому что они белые. Вот такой я себе купила недавно. Очень прикольный, розовый. На него мне понравилась именно вот эта накидка, которая сетка. Очень прикольно смотрится, особенно с этими штанами. Эти штаны, что я тоже беру, просто сейчас надела, чтобы не прям вообще в каком-то всем бомжовом стоять. Эта футболка, я поеду в ней. Вот так вот все. Это, в принципе, у нас с вами здесь надо закрыть, постараться. Сюда еще, правда, добавятся футболки какие-нибудь, носки, всякое такое барахло. Не закрывается. Здесь у меня будет лежать косметичка, какие-нибудь там лак для волос. Ну, короче, всякая такая берда, которая никуда. Сюда я с вами сложу сразу юбки свои. У меня с собой либо 2, либо 3 юбки. Посмотрим, как все уместится. Начну с такой вот мини-юбки. Мы ее вчера отвозили, подшивали. Ну, не подшивали, а делали доп заклепки. Вот. Она прикольная, маленькая. Берем тоже с собой. Над этой, как школьная юбка, я подумаю, потому что может места не хватить, поэтому пока не берем. Но, пока ее отложим сюда. Но у меня есть вот такая вот юбка. Кто смотрел Shorts Glory Jeans, у нас открылась новая Glory Jeans. Вот такая вот прикольная юбка с такими выпирающими карманами и вот такой вот надписью сзади. Мы ее 100% берем, просто залетает в топку. Здесь место будет для штанов. Вот, также беру
парочку лонгсливов, слегка так 2 штучки просто, ну, на всякий случай накинуть. Вот такая, хватит смеяться надо мной, вот такой вот лонгслив. Ну ладно, 1 лонгслив возьму, так уж и быть. Я еще хотела взять лонгслив, мы посмотрим, как все вместе. Лонгслив Воронеж Тодос Аллы Духовой. Вот, ну ладно, отложим это пока что. Сюда еще должна вместить кофту. Одну сейчас я быстро принесу. Few moments later. Я с вами снова в деле. Вот такую я беру кофту из Нью-Йорка. Одну, наверное, возьму. В принципе, больше не одну. Я надеюсь, не будет много там всякой неприятной погоды. А еще сломала себе ноготь. Вот. Застегивание. Надо это компактно сложить так, чтобы она не заняла просто мне весь чемодан. Вот. Давайте ее как-нибудь вот так запихну. Еще напополам. Ну все, в принципе, закроется. Смотрите, Его дневник. Мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которое я испытал сегодня. Место. Значит, надо сложить платье. У меня 2 всего лишь платья. Ты вот такое вот видишь, в виде юбки, но в виде шорт, блин. Ой. Складывается судьба, значит. Вот такое он прикольное, повседневное. Сюда я положу аккуратненько. И вот такой вот уже ресторанчик уже в нем можно ходить. У меня были фоточки в том году в нем в Телеграме. Кто не подписан, подписываемся в мой Телеграм. Вот, у меня здесь так замотано оно, чтобы не упало. Ну, прикольно розовенькое. Складываем. Мне мама сказала, что я в нем похожа на крестьянку какую-то. Потому что она такое прям миленькая. Все, смотрите, сколько у нас еще места. У нас еще вот это все поместится. Ну вот, короче, попробуем застегнуть это все. Топчик вообще просто. Даже не птичек, а тут у меня еще есть места много. Вот, поэтому думаю, что туда еще сложить. Или ничего не надо. Сейчас подумаю, к вам вернусь. Да, кстати, тапки. Ну, тапки ко мне еще не пришли. У меня еще Озон, доставку не хочет мою привозить. Попробуем это закрыть, в принципе, как бы в общем плане. Вообще по кайфу. В прошлом году я там на него вот так вот там центнером каким-то просто ложилась, так, чтобы он закрылся. А в этом году вообще по кайфу. Правда, еще косметички нету. Но неважно. В этом году даже у меня осталось просто место. Ну, я 100% найду, что еще положить. Вот эти штаны еще надо положить. Ну, найдем еще там. Короче, вот, поэтому закрываем чемодан. Слегка отодвигаем. Мое привычное место. Трон. Все-таки эти вещи пока не буду класть, посмотрим. Но я хочу вам рассказать, что я беру из аксессуаров. Здесь я тоже аккуратненько сложила. Ну, может, что-нибудь еще поменяется. Вчера я купила в Кладево вот такое очень прикольное украшение на руку. Я хочу даже его с вами померить. Раньше оно стоило 300 рублей, но честно, как я помню, по-моему, даже 400 было. А я вчера его купила всего лишь за 200 рублей. Оно на таких удобных завязках, то есть вот эти вот крючки, которые надевать, мне очень неудобно с моими ногтями. Поэтому вот это для меня просто идеальный вариант. Оно вот такое прикольное. Ракушки, черепашки, кстати, как у меня на ногтях прям черепашка, вау. Ну, короче, прикольная, красивая, прям вот, знаете, такой вайб пляжа, вот такого плана. Потом я сейчас заказала на Валберес вот такие крабики на волосы. Ну, кто шарит, тот шарит. Такую повязку беру с собой на всякий случай. Ну, короче, когда жарко, прикольно. Волосы убрать, и резинку не надо, всякое такое. Немножко бижутерии у меня здесь. Здесь такая прям вечерняя, а здесь такая, можно сказать, повседневная. И очки. Я еще, правда, не определилась. Ну как, вот такие у меня есть очки. Закос на Balenciaga. Прикольно. Потом такие очки, которые вы видели в распаковке год назад, в принципе. Да, такие они. Йоу. И мои очки, которых тоже видели всякие фоточки, но они такие, просто даже не солнцезащитные, просто такие повседневные, одел, куда-нибудь пошел, да? Да, поэтому вот так вот. Это все, что я возьму из украшений, бижутерии, всяких таких приблуд. На этом всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и ждите влогов с моря. Пока!